сегодня самый необычный ролик. Представляться сегодня не буду. Не лень. Я вам покажу самое быстрое прохождение метели, но не обещаю, что сразу пройду, потому что я уже сейчас проходил на это. У меня силы не восстановились. И что бы хотела вам сказать, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. У нас тут круто, мы снимаем ролики. Да, я начала реже снимать, но, пожалуйста, подписывайтесь. Тогда буду снимать больше крутых роликов. И не обещаю, что буду каждый день снимать. Ну, хотя бы первый миллион лайков наберите, и тогда буду пробовать хотя бы каждый день снимать. Ну, ехала, ребят. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не... Я пожалуй, да. Реклама. Посмотрите, пока рекламу я убавлю. Ходи, не гуляй. Кстати, ребят, я еще чем хотел с вами поделиться, я болел очень долго. Тише, тише, не бойся. Я пришел... черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Опять котлету стащили. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну, ребята. Долговат, конечно. Да, ребята, долговато немного. Что там случилось? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Ах ты тварь! Я, кстати, до этого проходил дольше, 2 минуты 16, так что попробуйте сами пройти. Только если хотите на минуту, чтобы сразу быстрее, пробуйте будильник заводить, пока маньяк стоит в коридоре, после того, как он будет двери, как в начале сначала. Советую попробовать поиграть, но сердце потом будет очень сильно колотиться, это экстремально.